администрация в прошлом году, и в этом году уже они посещали, они не против передать. Кроме того, что так, они передали от Министерства здравоохранения, передало и финансирование через государственный бюджет в виде субвенций на содержание в Херсонский городской совет. Просто дело в том, что в Херсонский городской совет эту субвенцию хочет сэкономить. Забрать на другие, перераспределить ее на другие учреждения ну, здравоохранения. А, вся, ну, а железнодорожную больницу просто, скажем так, выбросить или перепрофилировать ее. Там ну, были обсуждения, что возможно они хотят ее сделать просто сам. Я да. поправлю, Мария Ильична, за то, что там начальник управления нам докладывал. Да, Она там докладывала о том, что медицинская субвенция рассчитывается исходя из количества жителей. То есть, если, грубо, так, если посчитать, это 800 гривен на жителя города. При этом от количества больниц в целом я не могу, четыре. Я сама обслуживаюсь в этой железнодорожной да. дорожной больнице, потому что она захватывает Белозерский район, Степановку и полсень. Вот Изучала этот вопрос в прошлом году. Так вот, действительно, за информацией Министерства здравоохранения они рассчитали и передали эту субвенцию в городской бюджет. Если городской бюджет не хочет его финансировать. Вот и все. Я считаю, что это проблема на самом деле городская. Область действительно в прошлой каденции областной совет вынес рекомендацию, чтобы принять его на областной уровень, на содержание областного уровня. Но, соответственно, эта субвенция, которая пришла непосредственно в городской совет, она должна быть перераспределена в область. И так как эта больница является второй категорией, естественно, для того, чтобы область его приняла себе на баланс, она должна перепрофилироваться в третью в третью степень. Ну, соответственно, это может быть даже Питер, под министерство обороны мы предлагали ее задействовать, для того, чтобы не развалился да, корпус железнодорожной больницы, естественно, чтобы штаты этой больницы не были выгнаны просто на улицу, я хочу сказать, что там достаточно серьезное оборудование находится в этой больнице, которое даже не достает в некоторых районах больницы. Но пока существует и сумму, угроза вырежьте, того, вырежьте. что снова будут люди ну, проходить да. под стены обл. администрации, обл. совета и будут по зарплате. И тех 800 тысяч, что были выделены, они съелись быстро за долги прошлых месяцев. Когда, Думаю, формируется бюджет, когда формируется бюджет, когда формировался городской бюджет на 2016 год, э -э городской совет полностью передавал информацию, сколько в режиме находится больница. Но они по своей. Они, где, где, где <существует> это, а речь идет Это в формате, uh, просто питание, то уже последние <существует> питания будем завершивать, потому что так только затянуло. вот У меня вопрос по финансированию. Вот вы приняли вопрос. Не хватает денег на финансирование ПТУ. Я вот детально изучил программу, и бюджет, и что я там увидел? По той же галузе свиты, там миллионы на непонятные ремонты, Переславское предучилище, ШГТ. И пошли-поехали. Там можно как раз найти деньги на финансирование ПТУ. Второй вопрос. Я не увидел обратно ни одних денег, закладыванные на... Дети до сих пор по многим целым ходят в туалет на улицу. Я не нашел средства, выделенных в 21 веке, на то, чтобы туалеты были спрятаны. Зато за я увидел обратно переславское предучилище, которое берет за учебу деньги, которое может за свои же средства проводить определенные ремонты. Мы финансируем, мы, мы финансируем там, переводим, есть газ, переводим там на какое-то, я понимаю, это очень нужно, но можно подождать. Вот э, как красиво. бы я, да, я к э, руководителю бюджетной комиссии. Ну, как-то вообще, ну, рассматривали вы этот вопрос, или спасибо. это все осталось так? Смотрите, мы э, вопрос, спасибо, что поднимаете. Если посмотреть, наш бюджетная комиссия, мы смотрим в основном финансово. Я вам назову такие вот цифры, то, что касается м, именно образования. По образованию, помимо 36 миллионов, то, что мы уже сказали вам, недофинансировано по ПТУ, 4 миллиона, как я уже сказал ранее, не хватает денег на финансирование тех статей, которые были финансировались в прошлом. Очень важный вопрос, то, что касается направления использования, вот то, о чем вы говорите. Здесь в большей мере мы полагаемся на мнение наших коллег из профильной комиссии по образованию. Потому что мы рассматриваем именно деньги. Эффективность здесь два момента. Первый, Есть комиссия по образованию, они должны смотреть, что более важно. Допустим, финансирование проекта педучилища в Переславе или, допустим, финансирование какого-то другого. Мы все-таки коллеги, мы финансисты. Я и по образованию финансист. Здесь должны сказать свое слово профильное. Но вот то, что вы поднимаете, я, очевидно, на слух, это очень правильно звучит. Потому что я лично тоже, поскольку являюсь главой областной организации, я держал многие школы по области. Позор, конечно, для нас, мы говорим, мы в Европу идем. В Европу с туалетами школьников на улице, это вообще стыдопад. В этом плане действительно вы абсолютно правы. Готовы вмешиваться и внутри программы. Все это потенциально можно корректировать. Это не обязательно, смотрите, мы принимаем бюджет. Внутри сюжета корректировки мы можем сделать через день, на следующий день после сессии. Здесь проблем никаких нет. Дякую всем по журналистам. Если надо, мы в рабочей а порядке сейчас... можем пообщаться.